Герой проигранной войны не носит ордена. С досадой смотрит на него великая страна. Ни дезертир, ни самострел, и выполнил свой долг. Но для сограждан он чужак, убийца, злобный волк. При встрече друг сказал ему, что им не по пути. Смущенно опустил глаза и поспешил уйти. Невеста плакала навзрыд, но не открыла дверь. Все отвернулись от него. Куда идти теперь? Почти весь взвод, где он служил, в жестоком пал бою, спасая жен и матерей, и родину свою. Когда свинцовые клыки на части рвали ночь, он ни на шаг не отступил, и смерть бежала прочь. За что отныне должен он носить клеймо вины? За то, что выжил, не погиб, пришел домой с войны. А те, кому он подарил свободу и уют, ему, прошедшему огонь, руки не подают.